подчеркивается неоднократно в нашем документе Красная книга Украины и краснокнижные виды, а про зеленую книгу Украины и зеленокнижные формации сказано только в одном единственном месте, вот, не нашел сейчас опять его, просто оно как, что она у нас есть и все. Я считаю, что, и сейчас не только я считаю, а весь мир, наверное, уже переходит э, к другой оценке э, самой концепции биоризма то есть сохранять то есть к экосистемному подходу. Э, то есть, наверное, больше внимания уделить в этом э, документе зеленой книге и зеленокнижной информации. Особенно в свете того, э, что но очень часто наши естественные леса не хортятся тому ярчайший пример, подвергаются, будем говорить так, массовой что ли, оккупации иноземных лесов. Да. Инвазии. Ну, я имею в виду оккупации, что... В связи тем, что уничтожается или реформируется штат инспекторов, я не знаю, к кому это будет обращаться, тем не менее, возникает. Значит, сегодня создание районной территории, в случае, если территория представляет и захранную ценность, во определяется двумя сторонами, это землепользователь и, соответственно, водонавальность. Если землепользователь отказывается, то чаще всего ничем это не... Ну, ничем не заканчивается, территория не создана, и... Ну, понятно, да? Значит, приведу такой пример, а потом скажу предложение. Значит, примеры вот какие. Ну, в частности, на территории Запорожской области была найдена территория, которая с точки зрения тех, кто описывал, представляет там, серьезную ботаническую, биологическую ценность. Она была описана, представлена в управлении, оказалось, что землепользор является листов. Ну, управление местного хозяйства. Значит, в ответ на соответствующие письма управление лесного хозяйства эм, ответило о том, что ознакомилось с материалами и не считается лесообразным в связи с тем, что данная территория достаточно охраняется соответствующим штатным расписанием, лесниками и так далее. Однако, ну, так сказать, на этом работы были остановлены, то есть управление ознакомлено, как бы, управление экологии сказал, дальше ничего мы делать не можем, заставить мы никого не можем. Прошло два года. При повторном, так сказать, описании э, нахождения на территории, было ну, выяснено то, о чем вы говорили, что территория распахана, они посажен лес. Значит, когда стал вопрос, кто же будет отвечать, и, то есть была поставлена в известность и управление инспекции, соответствующий землепользователь, то есть речики, в общем-то, так они никаких там предписаний не было. У меня предложение вот такое, насколько оно правомерно. То есть если учреждение там, научное, любое, готовит описание, и с этим описанием знакомит землепользователь, землепользователь отвечает что он не считает необходимым в связи с тем, что территория достаточно хорошо охраняется, все-таки составляет какой-то юридический документ, акт, я не знаю, что-то еще, где данная организация подтверждает, что она знакомена, что у нее есть карты, на которых расположены данные виды, и она это будет, так сказать, использовать в своей хозяйственной деятельности, планировании и так далее. И впоследствии уже, чтобы данный акт был основанием, соответственно, в инспекции, был основанием для возможных повторных посещения данной территории и ну, каких-то взаимодействий, связанных с уничтожением территории. В этом разделе рассматриваем все замечательно. Природно-заповедный фонд, mm. красная книга, охраняемые животные, а другие виды животных, другие виды yeah. растений, mm. а политическая оценка mm. деятельности, в том числе правовой по охотничьему хозяйству по рыбному хозяйству, как-то вот, или я не нашла, или я чего-то там не, не допоняла. Может, это, сказать, это очень... разделом включить э, все-таки оценку, и есть вопросы, которые связаны и с охраной, и биологического, и ландшафтного разнообразия, разными структурами, не только природно-заповедными не только э, представительствами Министерства экологии. Отак вже департаментами аміводних ресурсов, а потім щозят на ліснову та шановні В цьому розділі я хотів би звернути увагу. Ось на що кожен із нас може привести багато прикладів, коли керівництво е, національних парків заповідників, ті, хто нормально працюють, вони погано закінчують. І не далі, як в Запоріжжі. Після того, як був знятий з роботи директор Національного парку Хортиця Сушко Константин Іванович, через 4 роки відкрита кримінальна справа. Нараховано 70 тисяч збитків йому, якихось незрозумілих, прийшов судовий виконавець, описав і встановили термін цього році погасити борг 70 тисяч. Ви знаєте, я, я зустрічався з ним позавчора. Людина хвора лежить з тиском. Судові виконавці являються і весь час досаждають вже добити цю людину, незважаючи на те, що ніким ні як ну, не мені запорізьцям розказувати, скільки ним зроблено. Тому на цьому прикладі я хотів би, я готовий нести відповідно дописати, щоб ці люди були захищені у відповідності з діючим законодавством. Ті, хто розпродує національне багатство, користуючись своєю посадою, повинні бути з посади придані. Дякую.